Він нарешті домігся того, що йому дали садибу, мы берем шире границы, мы захватываем улицу Бориса Летошинского и проезд Корульского, мы захватываем все дворовые территории, мы э, захватываем все фасады, возможность реконструкции дворовых пространств. Мы ждем предложения от проектировщиков, что они нам предложат. Работа, которая будет лучшая, выбрана с ней, будет заключен договор на выполнение проектной документации. Тогда уже будет определена общая сумма по реконструкции, тогда будет дальше понятно финансирование. Мы заинтересованы в том, чтобы получить там наилучшие результаты, увидеть нашу улицу преображенной. То поэтому мы объявили, объявляем конкурс на реконструкцию улицы Михайловской. Конкурс закрытый, мы пригласили шесть проектных организаций, которые поработают в этом конкурсе, поучаствуют. Для этих организаций сегодня решили организовать такую экскурсию, Георгий Павлович провел ее уже. Экскурсия касается истории улицы Михайловской, истории каждого здания, которое находится на улице Михайловской. Три вида плитки будет вся гранитная, well, часть часть, ну как, как вам сказать, такая у нее гладкая поверхность, по ней очень удобно ходить. Будет часть есть блокировки и там есть своя графика, как бы предложено. Мы в ближайшее время покажем эти все материалы. Но по ней действительно будет очень удобно. Питання стоїть не просто модерно зробити реконструкцію і поліпшити її зовнішній вигляд, а максимально повернутися до історичного обліку, тобто обличчя. Значить, треба повернути вигляд вулиці загальний той, що був, а загальний який був. Тут не було дерев. Ця вулиця була без дерев. І головне на цій вулиці архітектура. Якісь маленькі елементи зелень повинна бути, але не така, яка закриває абсолютно архітектуру вулиці. Тому що більше такої вулиці в Житомирі немає. Це єдина в Житомирі вулиця, забудована за європейським зразком, так звана рядова суцільна забудова.